Сигнальчик у нас вроде как серебро, ну не факт, вот можно советина, вот пока не бачу. Что у нас? Это одна четвертая или одна вторая? давно. Николай второй, давно я такой не находил. Дензелечек бачим Николашки. Скорее всего, одна четвертая. Такая любим. Сигнал был не ахти. Забираем. Так, очередной у нас сигнальчик. А там я душку выкопал советскую. Пару метров. И вот Сигнальчик, ну було в чорне. На трки 46, а было разом ще метал. Так що всегда спорні сигнали перепровіряйте. Вот вона красиво вивалилась, видно только кусочок. Всегда люблю, коли так, не знаю що за монета. Хоча може це ще й не монета. Ну, вроде гурт видно, да. Что-то крупненькое. Что-то крупненькое. Вот такая вот находка у нас. По размерам 2 копейки Александра. Мить немає чим, потім якщо що, покажу. Так, очередна у нас находочка. Давно я таких хрестиків не знаходив. Старовинний, скоріше, серебро. Такий гарний хрестик. Ну, це вигнеться. Сушком все положено. Надписи є. Ладно, хватит. Так, еще раз включение. Какие сигналы какие-то непонятные И выложился кругляш. Выложился кругляш. Зеленый. Мачта. Прям в мусоре. Прям в мусоре. Вот если она так была тут. Вот тут она была. Я сямки выкопал. Я такие сигналы. раз улучшился, но ну, черным так что не пропускайте копайте так, еще одно включение находочка у нас выпала сначала монитосина по размерам двушка александровская по чести покажу и колечко обручальное но походу медное в прошлый раз было с клеймом 1884 я почистю поделюсь но это тоже есть клеймо это уже третье такое колечко на всем поле так интересно две находят такая ямочка правда глубоченько и терочка моя любимая хорошая сигнальчик у нас заявление на крупную медь чисто бьет, полную, да, копаем. Всегда нравится актерка звучить. Хуба. Такие бултыжники выкапываются. Так выкопали. Так, где у нас? Да, не, где-то тут. Ну что, распаковка. Это тут, я еще не бачу. А, вот она, вот она, монитосина. Хопа, да. Ну, цветвушка Николая II, скорее всего. Такий вот слепочек остается. Прикольно. Да, Николай II, две копейки. Спаем дальше.